Так, ну что, пройдемся по моей экипировке. Конечно, это радиальный небольшой рюкзачок от Diamond. Вот такие вот штучки. Здесь молитва непальская написана. Сразу видно, что человек был в Непале. Естественно, термос, палки, флисовые кофты, флисовые штаны, теплое у меня термобелье и обычное термобелье, ботинки трекинговые Hanwang, мне они очень нравятся, очень мне в них комфортно было. Полотенце из микрофибры, очень удобно, особенно ходить в спортивный зал. И я беру с собой либо 2, либо 3 бюджетных очков, потому что очки я теряю всегда, минимум 2 пары за поездку. Купальник, еще у меня есть трекинговые носки, я ими не пользуюсь, но всегда беру. И теплые трекинговые носки от Сплава, они достаточно бюджетные, но они всегда очень плотные для меня. Ну и для всех тоже. Это у меня футболки и лонгсливы. И в лонгсливах, кстати, ходить гораздо удобнее, чем в футболках. Я их ни разу не одевала. Ну, естественно, нижнее белье, которое быстро сохнет. А еще у меня здесь 2 перчаток. И потому что если одна перчатка потеряется, то всегда будет запасная. Здесь меня вот ребята научили. Вот такая красивая сидушка, кстати, очень красивая. Валберес рулит. Потому что везде продаются некрасивые, а это у меня красивая сидушка. Вот, то, естественно, шапка. И, конечно, мы подходим к моей любимой куртке Gore-Tex, которую я еще пока ни разу не одевала. И думаю, стоит ли ее брать с собой или взять от Northland. Это не Gore-Tex, но тоже ветрозащитная классная куртка. Причем у нее там показатели такие высокие, чуть ниже, чем у Gore-Tex, но все равно высокие. Просто Gore-Tex'овская куртка, она более такая плотная, а эта более такая комфортная, более мягкая. Спальничек, кроксы. Вот так вот.